Ранок 6 жовтня починається з туману. Дивиться який. Значить димка якась. Всем привіт! Привіт. Сьогодні 6 жовтня, 24 року. На дворі дуже сильний туман. Значить, димка все Так, Ребята, це, это... Сейчас папа. У мене блокнот батон далі. І це у нас хомячок. Його зовут Хреб. Цікава, штука. В принципі, це був самий змістовний контент. А далі було таке. привет и смотрите, какой есть хомячок. Очень сильно мягенький такой. Вот. Я, я его очень мягко вот так вот, как вот так вот нажимаю и смотрите, как он на палец проваливается вообще. Есть у меня еще вот кролик. Я его помыл, и он липкий. Смотрите. Смотрите, рука. Липнет. И они вместо друза. Их можно вместе жмякать. Ребята, вот папа и Настя. Привет. Да, привет. Папа, мама. Тивела квати, спука си дымили, но войду. Джимми лак мати, спука с дымили. Джимми лак мати, спука с дымили. Это вот так проходит наш недельный день, да? Сидим в ледачей позе. Рада, папа, бежит. Папа долго живет, да?

Ребята, после смягкать моих. И... Да, Ребята, смотрите, смотрите. смотрите, куда я погнусь? Вот Батон Дани, секреты. Я его показала. Ребята, последний мой контент, так что. Я вам сейчас договорюсь, что целый дом. Короче, ребята, ходите больше такого блога, там, где я косяка херню занимаюсь. Ходите такого больше блога. Короче. Добейте 200 подписчиков. Да, добейте 200 подписчиков. И если хотите больше такого хренного блога, там, где я чем-то занимаюсь, мам, то вы, короче, говорите... Пишите в комментариях, и я буду у папы выпрашивать телефон, чтобы показать так, как фигню. Я говорю, ребята, давайте, забивай пальцы. Они ржут. Ой, не бегай, я тут качу. Так, и ребята, я привет. Такие дни тоже потребны перед новым тижнем. Далее буду. Отец! Ну ты видел, видел!